Руки – это первое средство при коммуникации первичное человека и собаки. Именно руками, а не голосом мы с вами устанавливаем контакт с собакой, да? Ни единого слова «контакт» через взгляд и руки. Так собака быстрее поймет человека и примет его. Специалист-адвентер Елена Балыкова на «ты» с собаками уже 33 года, 8 из которых прошли на погранслужбе. Уверена, четвероногие понимают людей намного лучше, чем кажется. В общении с собакой до речи ни к чему. Остановка! Молча! Правой рукой за ошейник, левой посадили. Елена отдает команды волонтерам за защитником из Псковского «Шанса». Они каждые выходные приезжают в приют, привозят еду, лекарства, убирают вольеры и выгуливают животных. Такие мастер-классы добровольцам необходимы. Примерно раз в месяц или раз в 2 месяца проводятся вот такие массовые тренировки, чтобы волонтеры сами могли непосредственно с собакой приходить и заниматься. Приходят, берут собачку на прогулку, и это уже не просто прогулка, погулять и понюхать кусты. Это труд, это работа над поведением животного, если необходимо, то даже коррекция поведения, работа со страхами животного. Волонтеры тоже всему этому учатся. В этот день на берегу Великой собралось более 50 человек. На 1,5 часа в приюте стало непривычно тихо. Большая часть волонтеров – студенты ПсковГУ и Академии туризма. Главное, чтобы внутри ты был спокоен, чтобы собака чувствовала тебя, так как собака, она не понимает наших команд и нашего языка, она чувствует только то, что мы показываем своей мимикой. Поглаживание, да, успокоили ее. Все, теперь успокаиваем, чтобы она сидела. Все, молодец, Луша. Все, хорошо. Ждать. Ждать. Вот, и теперь мы можем... Ну, теперь мы ничего не можем, потому что она легла. Мы уже 2-й год подряд сюда ездим вместе с факультетом и по отдельности. На самом деле хочется помочь этим собакам найти дом. Волонтер Вера Муравьева признается, раньше собак боялась и избегала. Теперь с любовью смотрит своему страху в глаза и, кажется, не разделяет себя и своего подопечного. Нас зовут Моня. Нам 4,5 года. Мы очень умные собаки. Очень хотим найти себе хозяина. Знаем много-много команд. Каждая собака уникальна, рассказывают добровольцы. До приюта животные часто страдают от жестокости, со страхом и агрессией реагируют на человека. Общение с помощью ласки и твердой руки помогает животным вернуть доверие к людям. Первая команда. Идем. Собака идет. 2. Лево. Давай. Опять команда. Идем. Молодец. А важность в том, что не будет догхантеров и не будет людей, которые боятся наших собак, которые травят наших собак и которые оппонируют владельцам собак. Потому что надо начинать с себя, а не кричать, а уважать себя, уважать свою собаку, уважать окружающих людей. В «Шансе» сейчас более 140 собак. И каждую нужно обучить бытовому послушанию. Поэтому волонтерам так важно научиться правильно понимать действия животного, чтобы вернуть его доверие к человеку и помочь обрести семью. Александра Иванова, Андрей Пономарев. Новости. Псков.